Спереди у нас вот этот воздуховод выходит на колесо и охлаждает его. Говорит о том, что эту машину делали инженер. У нас есть сервопривод двери. Пум-пум-пум. Ну и бесключевой доступ также. Это идет как доп. Опция. И еще также Face ID можно подрубить. Я так понимаю, в России им пользоваться сложновато, нужно какой-то аккаунт регистрировать. Для этого нужно обязательно мастер-аккаунт. Тогда можно просто подойти вот к стойке, к центральной, показать так вот ей свою морду, она сразу тебя вычисляет. Каждая опция стоит 8000 юаней. Кстати, это дорого, нет? 110 тысяч рублей где-то это.